В эфире канала БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Украина может закрыть пункты пропуска с Российской Федерации, а вдоль всей границы украина России в ближайшие сроки возведут стену. Такие решения приняли на Совете нацбезопасности. Вместе с тем вводить военное положение на востоке Украины пока не будут. Но этот вопрос СНБО рассматривает. Подробнее расскажет Екатерина Доброгорская. Украинские вооруженные силы уже контролируют более 250 километров границы с Россией. По словам президента Петра Порошенко, на двух наиболее опасных участках закрыты пути проникновения боевиков и тяжелого вооружения из Федерации. Окончательно восстановить контроль на границе власти рассчитывают уже до конца недели. Петр Порошенко также заявил, что после этого будет введен режим прекращения огня на ограниченный срок. Пауза будет сделана для того, чтобы террористы и сепаратисты могли сложить оружие. Глава государства считает, что прекращение огня может послужить началом реализации мирного плана урегулирования конфликта. Нам сегодня конче потребно. Нам сегодня необходимо, чтобы мы вышли на режим, когда с одной стороны мы можем гарантировать безопасность всем, кто живет в Донецке и Луганске. Мы можем гарантировать, мы можем гарантировать защиту от мародерства. Мы можем способствовать процессу разоружения, за которым последует решение об амнистии или о защите от уголовной ответственности тех лиц, которые не совершали тяжких преступлений, на руках которых нет крови. на нет крови. По результатам заседания Совета нацбезопасности было принято решение поручить правительству провести одностороннюю демаркацию украинско-российской государственной границы. По всей ее протяженности Украина обустроит инженерно-техническое сооружение. Кабинет министров должен подготовить план соответствующих работ, после чего выделят соответствующее финансирование из госбюджета. Это поручение президента должно быть выполнено в максимально сжатые сроки. деле, до сих пор... На самом деле, и до этих пор мы быстрыми темпами защищали пограничную зону рвами и, к сожалению, не смогли дойти непосредственно к Донецку и Луганску. Сейчас речь идет о более сложных и более фундаментальных инженерных сооружениях которые должны быть созданы кабинетом министров за средства бюджета. И пограничной службой должен быть разработан проект, как это все будет выглядеть. Что же касается введения военного положения на востоке страны, данный вопрос все еще находится на рассмотрении Совета национальной безопасности и обороны Украины. Вместе с тем украинская сторона хочет для начала сделать все возможное, чтобы те, кто сегодня держит в руках оружие, сложили его и покинули территорию нашей Родины добровольно. Екатерина Доброгорская, Андрей Коваль, БТБ. Субтитры сделал СБУ задержала диверсанта в Киеве. Им оказался гражданин России с позывным «Север». Он активный участник террористической организации «Донецкая народная республика» и помощник Игоря Безлера, главаря боевиков по прозвищу «Без». Об этом сообщили в СБУ. В столице задержанный по заданию Безлера должен был устроить диверсии на объектах энерго- и водоснабжения, чтобы отвлечь внимание от ситуации на востоке страны. В СБУ сообщают, что боевик участвовал в подготовке минирования объектом инфраструктуры Донецкой области. Кроме этого, он признался, что финансировал террористов, в частности батальон Восток. У задержанного изъяли 100 тысяч гривен, гранату, патроны и 300 граммов наркотиков. 600 миллионов гривен, сэкономленных на выборах президента, правительство планирует направить на поддержку армии. Об этом на согласительном совете заявил первый вице-премьер-министр Виталий Ярема. От депутатов он потребовал срочно рассмотреть и поддержать соответствующий документ. Что еще планирует успеть сделать парламентарий на предпоследней сессионной неделе перед летними каникулами, смотрите далее в сюжете. Законопроекты, направленные на поддержку суверенитета Украины и противодействию агрессии Российской Федерации, приоритет работы Верховной Рады. Я еще все Я убежден, все преступники, которые с оружием в руках борются против нашей страны, будут либо уничтожены, либо пожизненно сядут в тюрьму. Другой альтернативы у них нет. альтернативы у них нет. В Донецкой и Луганской областях необходимо вести военное положение, считают в большинстве фракций. Батькивщина предлагает украинцам, которые выезжают из зоны АТО, дать статус временных переселенцев. Кроме того, бютовцы советуют поторопиться с назначениями руководителей силовых структур. Считаю, дальше медлить с этим невозможно. И то, что у нас на сегодняшний день члены Кабинета министров, председатель службы безопасности Украины остаются исполняющими обязанности, это недопустимо. И на этой неделе нам нужно этот вопрос решить. По словам Сергея Соболева, первые консультации по кадровым назначениям должны состояться уже сегодня. Тем временем «Свобода» предлагает разорвать с Россией дипломатические отношения и вести визовый режим. Для еще большей защиты украинской границы Олег Тегдобок хочет расширить полномочия самообороны. Суть этого законопроекта в том, что гражданские лица, которые защищают нашу независимость на Восточном фронте, должны получить право использовать холодное и огнестрельное. Оружие. Непростые газовые отношения с агрессором и результаты переговоров нафтогаза с Газпромом депутаты обсудят в сессионном зале с премьер-министром Арсением Яценюком уже во вторник. А в ближайшие дни от президента парламентарии получат проект конституционной реформы в части децентрализации власти. Вера свердлак Владислав Плюшаков, Тарас Чкан БТБ. Нафтогаз подал на российский «Газпром» в стокгольмский арбитраж. И это только один из ответов украинского правительства на прекращение поставок российского газа. Как еще Кабмин намерен защищаться от энергетического террора России, подробнее в сюжете. В ночь с воскресенья на понедельник представители «Газпрома» сорвали газовые переговоры, которые проходили в Киеве при посредничестве Еврокомиссии. А уже утром в Москве заявили, газовый вентиль перекрывают. Энергетический удар в украинском правительстве держат с честью. Говорят, ни наши, ни зарубежные потребители не пострадают. На сегодняшний день мы имеем поведомление на сегодняшний день мы имеем сообщение об уменьшении до нуля поставок газа в Украину. Остался только объем транзита газа, который идет в европейские страны. Он составляет 185 миллионов кубометров в сутки. Хочу отметить, что украинская сторона готова к такому развитию событий. Мы сегодня обеспечим как надежное газоснабжение потребителей Украины, а также надежный транзит газа в европейские страны. Чтобы договориться с «Газпромом» об адекватной рыночной цене на газ, и Украина, и Европа использовали все возможные аргументы, утверждают в Кабмине. В частности, было предложено несколько альтернативных вариантов оплаты. От 268 до 380 долларов за тысячу кубометров в зимний период. Впрочем, ни одно из предложений «Газпром» не устроило. Строила. Россияне упорно настаивали. Газ для Украины только по 485 долларов за тысячу кубометров. Такая позиция – намеренный срыв переговоров и свидетельство того, что для России газ – это не бизнес, а экономическое оружие, убежден премьер. Это план России по уничтожению Украины. Это общий план России по уничтожению Украины. Это еще один этап российской агрессии и против украинского государства, и против украинской независимости. Мы не будем датировать российский «Газпром». Украинцы не будут вытаскивать из карманов по 5 миллиардов долларов США в год, чтобы Россия покупала на эти деньги оружие, танки, самолеты и бомбардировала украинские территории и бомбило украинские территории. Обнуление поставок российского газа в Украине больно, но не смертельно, уверены в Кабмине. И уже имеет четкий план защиты энергобезопасности страны. В Стокгольмском суде правительство рассчитывает добиться не только справедливого решения о цене, но еще и отсудить у «Газпрома» 6 миллиардов долларов, переплаченных по газовому контракту с 2010 года. В том, что Украина победит в этом судебном процессе, в правительстве не сомневаются. Однако решение придется подождать. А тем временем в правительстве подбивают газовый баланс. По данным «Нафтогаза», сейчас в хранилище закачано до 14 миллиардов кубометров газа. Министры утверждают, этого хватит до декабря, как для населения, так и для промышленности. Но при условии жесткой экономии дефицит голубого топлива рассчитывают пополнить посредством реверсных поставок из Европы в нужных объемах и по приемлемой цене. В «Нафтогазе» уже есть первые предложения по поставкам голубого топлива от европейских энергетических компаний цены в Европейском Союзе, на большую Сейчас цены в Европейском Союзе, несмотря на большее расстояние транзита и большие расходы «Газпрома» на поставки газа в эти страны, намного ниже, чем те цены, на которых настаивает сторона. Конечно, как говорят русские, это большие секреты. Но секреты секретами, а я докладывал премьер-министру. И это не является большой тайной. Немецкая компания предлагает сейчас украинским потребителям, в том числе НАК «Нафтогаз Украины», покупать газ по цене близкой к 300 долларов за тысячу кубических метров. Не думаю, что любая европейская компания будет делать подобное предложение себе в убыток. Не думаю, что будь-яка европейская компания... Буду делать подобные пропозиции себе в сбыток. Украина не собирается транспортировать российский газ в Европу по дешевке. Премьер поручил пересмотреть транзитные тарифы и привести их к рыночным. Тем временем в Европе еще питают надежды, что стороны смогут договориться. Я предложил российской стороне рассмотреть компромиссный вариант с некоторыми корректировками и решить, в их ли это интересах. Несмотря на поддержку со стороны ЕС в газовом вопросе, глава правительства поручил профильным ведомствам подготовиться к возможному внедрению чрезвычайного положения в энергетическом секторе страны и распорядился ускорить реформу энергорынка. В частности, что касается создания ОАО, украинские магистральные трубопроводы и украинские газовые хранилища, и немедленно начать переговоры с ЕС и США о модернизации и совместной эксплуатации отечественной ГТС с сохранением за Украиной контроля над ней. Оксана Романковтун. БТБ. Власти США призвали Россию вернуться за стол переговоров с Киевом по вопросу газовых поставок. Об этом заявила в понедельник представитель Госдепартамента США Дженнифер Псаки. По ее словам, возобновление переговоров – необходимый шаг вперед. Ранее сегодня сообщалось, что Белый дом примет решение о новых санкциях против России в течение трех-четырех недель. Закон про налоговый компромисс уже прошел согласование в профильном комитете. Во вторник его планируют внести в повестку дня заседания парламента. Однако документ еще будет дорабатываться, прогнозируют эксперты. В то же время даже скептики признают, что этот механизм может стать реальной возможностью перезагрузить отношения налоговиков и бизнеса, а для многих начать с чистого листа. Налоговый компромисс освободит плательщиков от финансовой, административной и криминальной ответственности. Отчитаться можно за три года до 1 января 2014 -го. Уточняющий расчет необходимо подать в течение 60 дней с момента вступления в силу профильного закона. Сумму неоплаченного государству налога на прибыль и НДС разрешат компенсировать только на 15%, а оставшиеся 85% бизнесменам простят. В налоговое предложение считают взаимовыгодным и ожидают, что желающих воспользоваться им найдется немало. Если в течение последних трех лет мы все знаем, какая ситуация, соответственно, была в государстве, достаточно много налогоплательщиков, и это декларируется и руководством Министерства доходов и сборов работали с так называемыми партизанами. И поэтому, соответственно, я думаю, на это где-то процентов 50-60. По словам экспертов, ранее у налоговиков не было законных рычагов разрешения спорных вопросов. И как раз налоговый компромисс даст им правовое основание для взаимовыгодного общения с бизнесом. Мы действительно принимали участие в разработке этого закона о налоговом компромиссе и считаем, что это одна из таких положительных системных вещей, которая может очень эффективно повлиять на возрождение доверия. Кроме умышленных нарушений, закон позволяет исправить также ошибки, допущенные бухгалтером. Но у представителей бизнеса есть опасения, что злостные неплательщики таким образом очистят репутацию, что поставит их в равное положение с белым бизнесом. А также непонятно, что делать тем, в отношении кого уже успели завести уголовные производства. кому-то повезло, кому-то не повезло. Кто-то уже не успел, и по кому-то уже уголовные дела открыты, а кто-то уходит полностью от уголовной ответственности. Вот здесь тоже есть такой принцип несправедливости. А вот тем, кто не пожелает пойти на налоговый компромисс, стоит ждать инспектора с проверкой. Согласно профильному закону, государство получит право проверить всех крупных налогоплательщиков, которые не воспользуются нововведением. На этой неделе закон о налоговом компромиссе подадут в Раду. Мы, конечно, могли бы выписывать его еще полгода, а потом еще полгода бодаться в парламенте. И в конце концов мы имели бы вот такой закон толстый, который очень хорошо прописан. Но фактически мы по нему ничего или не успеем сделать, или не сможем сделать. Поэтому он сделан просто. Конечно, есть определенные вещи, которые могут трактоваться как влево, так и вправо. Но прежде всего мы хотели бы наладить партнерский диалог с бизнесом. Авторы законопроекта не исключают, что у депутатов возникнут свои пожелания. Дельные обещают учесть, ведь документ станет одним из шагов к построению экономики новой Украины. Юлия Михайлова, Александр Грибань, БТБ. Украина подпишет экономическую часть соглашения об ассоциации с Евросоюзом в Брюсселе 27 июня. Об этом сообщает пресс-служба Совета Европы. В этот же день аналогичные документы утвердят с Молдовой и Грузией. В российском министерстве иностранных дел ранее отметили, что не собираются налагать на Украину санкции за договор о сотрудничестве с Европейским Союзом. Однако в ведомстве подчеркнули, что о торговых льготах Киеву придется забыть. Параллельно Россия угрожает торговой войной и. Молдове. Европейские рынки частично для украинских производителей уже открыты. С 15 мая ЕС в одностороннем порядке снизил таможенные пошлины для нашей страны. По оценкам Евросоюза, эти меры позволят получить Украине дополнительную экономическую выгоду до полмиллиарда евро в год. К этому часу это все новости. Желаю вам доброй ночи и в завершении нашего выпуска информация об ожидаемых событиях вторника. Парламентарии обсудят с премьер-министром Арсением Яценюком результаты переговоров «Нафтогаза» с «Газпромом». Преимущества и риски будущей углубленной и всеобъемлющей зоны свободной торговли Украина и ЕС – тема встречи с главой представительства Евросоюза в Украине Яном Тамбинским. О предварительных результатах борьбы с коррупцией в Украине отчитается исполняющий обязанности генерального прокурора Олег Махницкий во время брифинга.